Для чего азербайджанцы перепрыгивают через костер? Одним из любимых ритуалов азербайджанцев во время празднования Новруза это прыжки через костер. Еще в прошлом веке, когда наступал вечер, каждая семья разжигала факелы в своих дворах, соответствующее количеству членов семьи. Все от мала до велика должны были перепрыгивать через горящий костер, произнося: «Все мои невзгоды тебе, а твою радость мне». Прыгать через костер следовало 7 раз. Костер разжигал обязательно несовершеннолетний мальчик. Этот огонь считался чистым. Ни в коем случае нельзя было заливать огонь водой, а после того, как он гас, золу собирали и высыпали где-то на окраине. Согласно народному поверью, человек, перепрыгнув через костер, избавляется от всех невзгод и неприятностей. Сегодня вторник огня, от Чаршембеси. Не упустите шанса перепрыгнуть через костер и оставить в нем все то, что произошло плохое за последнее время.